О городе Видное поют песни и слагают стихи. Пейзажи поселения изображают на картинах. В поисках советской архитектуры в наш город приезжают снимать кино. Но одного определенного места, которое бы считалось его визитной карточкой, нет. Мы задавали прохожим всего один вопрос. Что вы считаете символом города Видное? Разнообразие ответов удивило. Кинотеатр «Искру». Памятник Ленину, конечно. Церковь. Стелла, вот этот вот вечный огонь, самые красивые места. Красоту. Пруд мне нравится. Живность на этом пруду плавающая. Одно удовольствие для глаза. Стеллу, пруд, не знаю. Вечный огонь. Пруд, да. Он был всегда, стоит долго. Тимоховский парк, сосны. Деревья, березы. Для меня, например, я всю жизнь прожила. Это водонапорная башня, которая была, когда еще не было ничего. С каждым годом Видном увеличивается численность населения. Местом проживания наш город люди выбирают, потому что здесь зелено, красивая архитектура, уютно. Не случайно в поселении живет много молодых пар с детьми. Дворы оборудованы современными детскими площадками, а в городских парках созданы все условия для малышей. Поэтому неудивительно, что для кого-то символ Видного – дети. На мой взгляд, как бы только что он и так зеленый город, побольше бы вот что-то, ну, либо детских площадок, символов такой. Здесь очень много детей, я знаю, да, рождается. Ну и как бы у нас самих тоже большая семья. Ну что может быть город Видный символом? Конечно, это люди и дети. Вот когда на площадке мы гуляем, я как бабушка очень довольна, что у нас в городе много хороших площадок. А для некоторых жителей символом города является знаменитая песня о Видном. Яблоко какое-нибудь. Так как в песне поется там, яблоки цветут, поэтому, наверное, яблоко какое-нибудь дерево. Каким бы ни был символ города Видное, самое главное, что люди любят свой родной край и дорожат каждым его местом. Юлия Погосян, Евгений Петров и Катерина Чернышова, Видное ТВ. Над Бахрой, над речкой голубой, край небес зажег рассвет. Здесь тогда мы встретились с тобой. На развилке юношеских лет ты помнишь, Видном все так же яблоко.